страшного. Как Стивена Спилберга в фильме, если поставил в холодильник молоко, а пьешь уже кефир. И еще за этой дверцей по-любому есть то, что ты как-то купил, но никогда не будешь есть. Это пролежит апрель, май и еще весь июнь. А зачем выкидывать то, что не покрылось плесенью? Обычно мы меняемся в лице, хлеб обнаружим в холодильнике, а масло в хлебнице ЕБЦ, углеводы, белки и жиры в тельце этого монстра храним от жары. Ты можешь забыть дома голову или мобильник, но ты никогда не забудешь заглянуть в холодильник. И ты здоров, светел и свеж, о чем бы не предупреждал Минздрав. Ешь, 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 ешь. Встал на рассвете на зов будильника, будь уверен. Встретимся у холодильника. Явился на заре, разулся живенько, будь уверен. Встретимся у холодильника. Встал на рассвете на зов будильника, будь уверен. Встретимся. Явился на заре, разулся живенько, будь уверен.